Дорогие друзья, вот и проживаем мы с вами еще один год. Год непростой, год очень трудный. Я надеюсь, что в следующем году нас ждут лучшие времена. Я всегда вспоминаю, как весной этого года весь Харьков поднялся на защиту зоопарка, когда люди выстаивали очереди для того, чтобы чем-то помочь. Каждый человек раскрыл свою душу. Каждый человек заглянул внутрь себя. Каждый человек почувствовал себя способным что-то поменять в этой жизни к лучшему. И я надеюсь, что эти изменения к лучшему произошли в душе каждого харьковчанина. Счастья вам, здоровья и светлого мирного неба над головой. С Новым годом, с новым счастьем!